А, як ми живемо з мамою, якій 86 років на дачі в 20 км від фронту. Ну, благо, давненько вже не прилітало, але гудить та гримить. Отак от жарко, весь газон згорів. де наша мама. Це ранок. рано. Вот тут вот все повырывало. А вон она, вон она. Сегодня помню, завтра не помню. Но основное помнить. Это а, наш автомобиль. Один из автомобилей. А где тут мама? А мама, блин, ее ж ну никак. Ну вот мама. Ну я ж тобі казал зранку, что пиди, посиди, уже жарко. Ну что ты лазишь? Иди сюда. Пошли, кофе попьешь, посидишь. Что ты сказал? Я кажу, пошли кофе попьешь, то посидишь. Кофе попьешь? Да ну, пошли. Что, руку дать? Да Як ты себя почуваешь? Что ж меня зацепиться? Зацепиться, ну за руку зацепись. Ну, совсем другое дело. Подивись на меня. Как ты себя почуваешь? Что я? Почуваешь, Ну как ты себя чувствуешь сегодня? Нормально. Ты нормально, как девочка. Да? 16 лет. Да? Что ж ты давно мне дули накрутила? Ты видишь, все-таки надо глянь сколько грязи. Надо ну, надо ж, надо ж. Ну, ну, ну тебе ж надо, это же мне надо. Тебе надо? Да. А что тебе? Это, это, женская работа. Женская. 86 лет. 86? Да, 86. Ты уже забыла. Да. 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 А мне сколько? 16? Ма, не придуривайся. Иди, бо солнце палить Это мне 86 а не тебе ты моложе меня аж я на 20 роков это ж надо все поднести денечком тогда подведу то пока. я пушкой сдую все а? я пушку возьму, то все сдую а куда? на дорогу? на дорогу, а дорогу утопчется а зачем ты меня позвал? кофе пойдем пить а, кофе Согласна, сейчас руки помоем. Видишь, это, это, движение – это жизнь. А вот так просто лежать, то никакого, никакой жизни. Киска, уйди. А движение – это жизнь. Золотые слова. Я тут угол и ручка, и конец. И начало. И пойти руки помыть. Молоко у нас закончилось. Что закончилось? Молоко. Так руки помыть. Ну, кофе ще є, а молока вже нема. А пенсія і в тебе, і в мене тільки 15-го. До 15-го будемо жити без молока. Де мені руки помити? Дерек, так? Та-да, в умивальнику. Там я воду прохлорирував. Отак і живемо.